Всем привет, дамы и леди, господа. И сегодня у нас будет видео в чистом ван. Как построиться. Знаете что? Как построить гипер камин. Очень прикольный. И вот, когда всех с Новым годом. Обновление, кстати, зацикливается. Оно, надеюсь, выйдет к Рождеству. Ведь у них какие-то произошли проблемы. Так, ну мы приступим. Мне понадобится 5. Вот таких уже одного нету. 5 кирпичей для этого. Во-первых, надо переработать. Видео не было, потому что я праздновал, был не в состоянии снимать. Ко мне приезжал мой младший брат. И я тут с ним нянькался. Всем пока. Всех с Новым годом. Всем пока.